спасибо большое вам, как организатору, вдохновителю и основателю, потому что действительно все очень хорошо организовано, структурировано, нет абсолютно ничего лишнего, есть все необходимое. В общем, потрясающая работа с детьми, настолько все замечательно, прозрачно, понятно, и только бери и делай называется. Спасибо. Очень хорошая работа в группе. Вероника очень хорошо мотивировала людей к открытию. Ну и ваша вот информация про РИЧ, про вообще вот эти вот истоки, она, как бы мы не хотели там мирскими понятиями объяснять себе какие-то вещи, но вот глубинное это понимание, по-моему, очень помогает вообще все это правильно как-то осознать, принять и строить стратегию. Признание от коллег, ты же понимаешь, как это важно. Ну, слава Богу, что есть такая помощь. Спасибо Это огромное. просто здорово. Спасибо.